Ваші облески третій групі наших учасників. І без зайвих вагань запрошуємо їх прийняти участь у інтелектуальному конкурсі. Отож, першим до мікрофону запрошуємо Соловія Миколу під номером 16. Часто бывает, что я обижусь на парня, а потім забуду, почему я на нього обиделась, і от этого обижусь еще сильнее. А як би ти вирішив такую ситуацію, але ж ці блондинки? Як би я вирішив цю ситуацію. М. Я хлопець, і тому я вирішив цю ситуацію без проблем. Дякую. Можна просто зателефонувати робіт грищуку і спитати. Как вы решаете такие ситуации? До микрофона запрошується участник под номером 17, Перетокен Олександр. Девушки часто заводят себе страшненькую подругу, чтобы на ее фоне казаться лучше. А кого себе заводят парни? Потому что парни заводят себе довольно большого друга, чтобы им было не страшно. Знаючи их тенденцию копы и хлопцы заводят налагали в части все. А наш интеллектуальный конкурс продолжает номер 18. Щербаков Кирилл, ваши вашей Мой парень ест меньше меня. Как такое может быть? Может, ты ошиблась, и ты встречаешься с девушкой? Хотилось. Б... Резонный, в принципе, вопрос для девушки, которая учится на FNM. А наступным до микрофона запрошивается участник под номером 19. Бахмут Максим. Все парни хотят найти себе красивую и умную. А что бы делал ты, если бы вес твоей девушки совпадал с IQ? Имеется в виду, вес девушки совпадал с IQ девушки. Ну, получается, для этого мне уже ничего не нужно делать. Прекрасная ответ! А зараз запрошуем участника под номером 20. Скребнев Иван. Мой парень просит сделать ему бифстроганов. Что это вообще за извращение? Знаете, иногда барсуки тоже просят сделать им хату, но парни не барсуки. Поэтому все будет хорошо, Вик. Спасибо. Аплодисменты участникам. Запрошу ему до микрофона учаснику, участника под номером 21. Айдинов Алексей. Моему брату 15 лет, и он до сих пор учится целоваться на помидоре. А ты умеешь хранить секреты? Хороший вопрос. Получается, мы инженеры, значит, мы занимаемся инженерной практикой? Дуже логично, ответь. Ваши области. Не так просто ответить на вопрос, стоит на этой сцене. Отож, закрывает сегодняшний интеллектуальный конкурс участник под номером 22 Ниппорка Василь. Вот вы, парни, постоянно стебете нас за то, что в нашей сумочке царит беспорядок и лежит множество вещей. Скажите, а что на вашу точку зрения должно лежать в женской сумочке? деньги, кошелек и все, что мне нужно. Что самое смешное, девушка также отвечает. Деньги, кошелек и все, что мне нужно. Гарно, когда наявность грошей и гаманцю в одночасно у хлопца бывает. Аплодисменты нашим участникам. Громче. Мы еще даже не дошли до середины нашего выступления. И такими же аплодисментами провожаем наших участников за кулисы. Готовятся к следующему номеру. Хлопцы старались подарить им бурхлыми область. Вот такая вот реакция нашего звукача на это действие.